Нет, у нас есть кое-что еще, что люди кидают в костер. И что же это? Канистры с пивом. Это опасная мальчишеская забава, и наш сайт заполнен историями о том, что это может быть смертельно. Разрушителям не терпится это прояснить. В противопожарные и противовзрывные костюмы мы сможем положить канистру туда, куда хотим. Это будет большой взрыв. Огонь — мощная штука, в нем много энергии, и вся его энергия будет направлена на канистру. Большой взрыв. Господи! Вот что я скажу. Что бы ни было рядом с такой канистрой, бревно, скала, камень, всему придет конец. Всему. Это было похоже на пушку. Ужасно. Пиво жалко. Да. Очень опасно. Возможно, смертельно. Я бы сказал, большая вероятность смертельных ранений. Да. И плохая мысль так распорядиться пивом. Миф правдоподобен.